до этого места, вернее до конца ролика. Большое вам спасибо. Если вам не сложно, поставьте лайк. Это надо для алгоритма и для продвижения канала. От вас вам это ничего не стоит. А может быть, кому-то интересно про грибы, кто-то поделится информацией, может у кого-то грибы уже пошли. В общем, грибов нету. Не забывайте зажимать пальчик, лайк. Если не понравилось, можете пальчик вниз, без разницы. Главное, чтобы была какая-то эмоция. В общем, грибов нет, смотрите, какая красота. Едем, возможно, кукурузу. Штучек 5 все сорвем на завтрак. Всего доброго. Но грибы у нас уже есть 2025 года. Мало, но есть. Обращайтесь, кому интересно.